Во-первых, необходимо понять, каким же образом мы идем к цели и как мы ее добьемся этой цели. Напоминаю, у нас существует три обязательных условия. Первое условие идеологическое, это то, что мы должны знать, что мы строим, какое государство мы строим, и должны понимать, каким образом это государство будет построено. То есть план реформ, конкретные действия нашего гражданского правительства должны быть четко обозначены. Если мы это знаем, то тогда, естественно, под это можно людей привлекать, можно объединяться, вовлекать все больше и больше в свои населения, и мы таким образом создадим силу, которая реально добьется своей цели. Естественно, вторым условием является, собственно говоря, создание этой силы. Это массовая организация. В наших условиях массовая организация до 100 тысяч человек. Подчеркиваю, не 100 тысяч, а до 100 тысяч. Здесь необходимо пару слов сказать об этапности роста до 100 тысяч человек. Сейчас я о нем скажу чуть позже. Потому что третьим условием является поддержка, получение поддержки народа Украины нашей стратегии, нашей тактики. Итак, значит, Вся наша идеологическая основа, вся наша идеология базируется на трех гражданских постулатах. Это конечная цель. Это тот путь, это тот вектор, куда мы должны идти. Дело в том, что, возможно, мы не, не сможем сразу внедрить их, потому что нужно подготовить общество. Потому что для того, чтобы три гражданских постулата, я напоминаю их, каждый гражданин, постулат номер первый. Каждый гражданин должен иметь право лично или через своего делегата участвовать в делах управления своего государства или территориальной общины. Постулат гражданский номер два. Каждый гражданин обязан лично или через своего делегата принимать участие в делах управления государством и территориальной общины. И постулат номер три. Вся система государственного управления должна строиться на системе гражданских советов, куда делегаты делегируются, а не выбираются, как сейчас. Другими словами, принципиальная разница между сегодняшней демократической системой и той гражданской системой, которую мы строим только лишь в одном. Мы напрочь отвергаем выборы. Выборов не будет. Никаких выборов не будет. Будет делегирование полномочий. Конкретно, четко, понятно, кто кому делегирует, и тогда вовлечены должны быть все массы населения. Естественно, это будет требовать определенного подготов подготовительного периода. Люди надо, чтобы осознали, что они являются гражданами. Необходимо, чтобы они поняли, что от, от их одного конкретного мнения зависит очень много. Этот процесс будет, возможно, длительный. Поэтому эта позиция, она у нас, в общем-то, стратегический цель, куда мы придем. Тактически мы должны в первую очередь выполнить программу минимум, которую сегодня мы утвердили. Итак, три обязательных условия. Развитие идеологии, идеологическая база, создание массовой организации и поддержка народа. То есть все, что мы делаем, любое действие, должно нами или должны делать, или рассматриваем, надо его делать или нет, в рамках движения организации, должно рассматриваться сквозь призму именно этих трех позиций. Если нам кто-то предлагает участвовать в каком-то мероприятии, мы видим, что оно не продвигает нас по идеологическому направлению, не наращивает организацию численно и не продвигает нашу гражданскую идеологию в массы, то нам не нужно участвовать в этих мероприятиях. Это один из моментов. Следует на это обратить внимание. Второй очень принципиальный момент нашей тактики. На сегодняшний день олигархическая система пытается народ втянуть в систему, при которой ну, идет замена олигархических одних планов на других. То есть пытается нас втянуть в выборы вместо, между там, одними олигархами и другими телешоу нам организовывают, всякие партии нам показывают, которые называют себя оппозиционерами. На самом деле никакой оппозиции в стране нету. Есть просто борьба внутриклановая. Оппозиции нет. И мы должны понять, что мы должны бороться не против конкретной власти, а против системы власти. Ну, например, 150 лет назад не надо было менять царя одного на другого, как предлагали, а надо было убирать, просто демонтировать монархию. Поэтому мы должны демонтировать полностью олигархическую систему. Это принципиальная позиция, ее необходимо понять. Потому что нас постоянно дергают. Идемте туда, идемте вот там против. Вот давайте там, нам недавно предлагали 18 числа там, давайте пойдем, чтобы вы, выборы вместо Попова начали выбирать другого. Ничего не изменится, если вместо Попова назначить там Иванова, Петра, Петрова, Сидорова. Даже сегодня Иисуса Христа назначить на место Попова ничего не изменится, потому что не меняется система власти. Соответственно, это один принципиальный момент, его нужно понимать. Еще один принципиальный момент. Каким образом, ну, вся наша программа, вообще наша тактика, она базируется на росте численности организации. Естественно, люди на, на реальность наших действий смотрят с точки зрения, а как же она будет расти? И естественно, нам задают вопрос. Вот правильно говорю, Саша, мы каким там 10 тысяч, 20 и 100 тысяч. Откуда мы их возьмем этих людей? Где они? У нас на сегодня за почти 12 лет 220 тысяч членов организации. Откуда у нас возьмется там тысяча, десять тысяч? Каким способом? Очень правильно. Хочу обратить внимание, каким образом вообще люди должны набираться в массовую организацию, откуда они возьмутся. Мы на сегодня должны применять единственный способ наращивания численности. Это метод больших чисел. В чем его особенность? Это на это есть необходимость обратить внимание, потому что это принципиальный вопрос. Дело в том, что до сих пор, как мы двигались, мы приглашали в организацию своих друзей и знакомых и друзей знакомых своих друзей знакомых. Соответственно, к нам приходили не те, которые разделяли нашу идеологию или соглашались, а были те, которые рядом, которых легче найти и предложить, приходи к нам. И, естественно, приходили разношерстные люди. И сегодня в организации часть таких людей еще осталась, которые не разделяют нашу идеологию или же ее не понимают. Эта часть постоянно уменьшается, и на сегодняшний момент мы ее оцениваем где-то примерно не больше где-то 30-40 человек. Я предполагаю, это мое личное предположение, что половина из этих людей они все-таки разберутся, где они находятся и присоединятся к общему движению, а вторая половина покинет, рано или поздно покинет организацию. Но такой метод роста мы не должны больше применять, вернее он может применяться, но он неэффективный. Главный метод только один, это метод отсеивания. Необходимо нам рассказывать, что мы делаем, как мы делаем большому количеству людей. И среди этого большого количества людей находить тех, которые разделяют наши взгляды, понимают их, хотят вместе с нами двигаться и готовы с нами двигаться. То есть там, то заявление, которое мы сейчас приняли, четко отграничивает. Если человек просто хочет нас поддерживать, но при этом ничего не хочет делать, пускай поддерживает за пределами организации. Мы в организацию у себя хотим видеть в дальнейшем только тех, кто хотят не просто жить в хорошей стране, но еще что-либо делать для этой страны. Простое предположение. Скажите, пожалуйста, из 100 человек, просто вот если вы будете общаться, наберете 100 человек, можно найти хотя бы одного, который точно так же, как и вы, захочет жить в нормальном государстве и будет что-то для этого делать? Или нельзя? Можно. Так вот в этом и есть метод больших чисел. Мы должны просеивать большое количество людей, чтобы находить именно те, которые нам надо. Теперь вопрос. Почему мы раньше не применяли этот метод? Ведь ничего нового вы же не изобрели. Это, по этому методу формируются армии, по этому методу формируются сетевые структуры, религиозные структуры. Наш этот метод не новый. Мы просто начинаем его применять. Ответ очень простой. Во-первых, для того, чтобы применять метод больших чисел... Необходимо четко понимать идеологическую основу. Необходимо уметь быстро объяснить человеку, что мы делаем и как мы делаем. Иначе мы не сможем тогда э, объяснить быстро. Ну, э, например, представьте, нужно проработать 100 человек. Если мы с каждым будем беседовать там по три месяца, это будет очень длительное занятие. Необходимо сформулировать наша идеологическая база так должна быть четко сформулирована, что должна быть произнесена, ее может произнести любой человек с средним уровнем понимания примерно за 10-15-20 минут. И вот тогда действительно ее можно уже просеивать людей. То есть просто берешь, рассказываешь, мы делаем это, это и это. И человек смотрит на тебя, согласен или нет. Если согласен, предлагаем пошли вместе. Если он не хочет, не согласен, идем к следующему. И таким образом... Наличие четкого понимания, что мы делаем, является кроеугольным камнем для того, чтобы наращивать численность. И второй кроеугольный камень. Для того, чтобы этот метод работал, необходимо, чтобы в эту систему было вовлечено как можно большее количество людей. Естественно, если будет работать 5 человек, то таким ну, методом мы, в общем-то, наберем... Вот сколько может один человек, к примеру, лично там, через социальные сети там, или лично переговорить с каким-то количеством людей. Ну, допустим, возьмем 100 человек. Но предположим, из 100 человек придет 10-10%. Если будет работать еще 4, ну там еще 40 человек. Это не те цифры, которые нам необходимы. Поэтому эта схема начнет работать только лишь тогда, когда в нее будут включаться. Все больше и большее количество людей. То есть она должна происходить в лавинообразное движение. Для того, чтобы это получалось, необходимо, естественно, агитировать наших же людей, чтобы они включались в эти процессы. Мы уже увидели, даже на примере сегодня на примере исполкома, мы увидели, что недостаточно, скажем, мы готовы к тому, чтобы всем внятно объяснить, что мы делаем. Благодаря именно сегодняшнему нашему собранию мы наконец показали новый стандарт, куда мы идем. Потому что до сих пор этого стандарта четко сформулированного не было. Если сегодня, например, человек говорит, я все поддерживаю, что вы делаете, но я не поддерживаю отмену выборов, которые сегодня происходит, у нас выборы, то нам такой человек не нужен. Хочу обратить внимание. Он может взносы платить, он может быть очень активным, статьи в газету писать, на гражданские среды приходить, но он идеологически к нам не подходит. И, к сожалению, мы должны будем ему отказать. Потому что если он вступит в организацию он вынужден будет поддерживать нашу позицию, то есть отмену выборов. И если вдруг он начнет рассказывать, что я в организации посту, мне там нравится направление защиты, мне там нравятся там еще какие-то моменты, но при этом он не будет поддерживать нашу идеологическую базу, то такой человек будет наносить вред. Такие люди нам не нужны. Это тот момент, на который хотелось бы обратить внимание. Вот почему важна идеологическая основа. Почему сегодня очень важно было принятие именно вот программы минимум, и программы максимум. Теперь коротко о тактике роста численности организации. Оно тут написано, но хотелось бы обратить внимание. Первый уровень – уровень публичности. Достижение тысячи человек. Именно организация, которая обладает тысячу человек, достаточно, уже обладает активом 100 человек, достаточно, чтобы провести публичные акции заметные. Мы сегодня проводим публичные акции на контрактовой площади. каждую, каждую субботу у нас сейчас часу до 16.00 есть агитационный опыт, Но участвует в нем, ну, опять-таки, примерно 10% организации, То есть, если мы будем иметь организацию в тысячу человек, то актив соответственно, 10%, то есть, тысяч, то есть из тысячи человек 100 человек. Аналогичным образом мы должны достигнуть потом уровня следующего политического уровня в 10 тысяч человек. Это только лишь тогда мы значит, должны входить в систему выборов и использовать выборы как инструмент. Можно и, конечно, до этого делать, но тогда в этой ситуации мы не достигнем необходимого момента. То есть необходимо набирать определенную критическую массу для достижения конкретной каждой цели. На каждом этапе нашего развития должна быть определенная, определенная задача. стратегическая количество до 100 тысяч человек цифра подчеркиваю до, потому что вполне достаточно можно оказаться и 50 тысяч, и 70 тысяч. Это все будет зависеть от конкретных условиях в тот момент, когда мы будем приводить в власти свое гражданское правительство. Эта цифра она в общем-то такая интуитивная больше, потому что в Украине никто такого не строил. Но она базируется на политологических в общем-то позициях. Еще на что хотелось бы обратить внимание, на принципиальную вещь. Самое главное, что ничего у нас не получится, если у нас будет тенденция, что кто-то вместо кого-то что-то сделает. И до тех пор, пока каждый гражданин не будет воспринимать участие в делах своего государства как свое личное, так не будет воспринимать свою страну как свою собственную, и ему будет все равно, до тех пор, пока так будет, ничего у нас не получится. И именно по этой причине мы принципиально меняем тактику организации. Тут задавали вопрос, ну, в зале не задавали, но задавали э, при подготовке к организации, что будет с теми членами организации, э, которые, допустим, ну, вот, э, не согласятся с новой позицией, что каждый член организации должен что-то делать. Да ничего с ними не будет, силы мы заставлять никого работать не будем. Никто не будет силы. Но мы так надеемся, что рано или поздно каждый поймет, что это есть необходимость. Возможность, возможность работать в общем контексте она всегда найдется. Мы сегодня разработали такие позиции, при которых даже 20 минут в неделю достаточно для того, чтобы уже приносить пользу организации. Если кто-то скажет, что у него нету 20 минут в неделю, потому что он сильно занят, ну хорошо, пускай занят, но мы это с вами понимаем, что он под этим подразумевает другого. Он просто не хочет. Не хочет по разным причинам. Не верит, не согласен, не... просто ленивый. Какая разница, по какой причине не хочет? От таких людей нужно, во-первых, а, избавляться, а во-вторых, б, не приглашать к себе в организацию. Нам не нужно все люди в Украине в организации постов. Нам достаточно примерно один из 350, который вступит в организацию. Из 350 человек одного, который подойдет под наши параметры, мы найдем. Главное их искать. В этом залог нашего успеха. Итак, в этом основана наша стратегия и тактика. Прошу задавать вопросы, для того, чтобы потом поставить на голосование, чтобы утвердить ее как за основу.